Скрип зубами во сне у ребенка – это симптом, который очень сильно тревожит родителей. О чем мы подумаем? Правильно, о том, что у ребенка глисты. Но нет, глисты тут ни при чем. Скрип зубами возникает при непроизвольном сокращении жевательных мышц. Чаще всего это происходит в фазе глубокого сна. Причем это может быть нормальная реакция на стресс, как положительный, так и отрицательный. Часто это возникает на фоне смены зубов с молочных на постоянные и самостоятельно проходит к 9-12 годам. А как можно помочь ребенку в эти моменты, читай в описании. Я врач-педиатр, детский гастроэнтеролог Журавлева Татьяна. Подписывайся. Тут все про детское здоровье.